Всем привет! Я Наталья Селевич, и сегодня снова наша рубрика «Ответы на вопросы, касаемых перманентного макияжа». Самый популярный вопрос от наших клиентов про микроблейдинг. Слава богу, что его бум уже позади в России, а я знаю, что в Европе и в Америке этот бум только начинается. И я сегодня расскажу про микроблейдинг, чем же он опасен и почему его не стоит делать. Микроблейдинг более травматичен, хотя говорят, что это вообще не перманент, это вообще не татуаж, это микроблейдинг, очень поверхностный. По факту, в реалии, это наоборот более глубокая техника, это более опасная техника. Признаю, что когда-то я первая привезла, когда мы еще работали в Новосибирске, в Сибирь, эту технику, когда это началась только волна, когда люди видели свежие красивые волоски, и тогда я ему благодарна за то, что я пришла вообще в принципе в эту сферу. Мы добились прекрасных заживших результатов, мы его делали 2 года. После того, как я выучилась уже на аппаратной технике, пошла дальше, я поняла, насколько микроблейдинг все-таки более травмоопасен. Конечно, с первого раза, со второго все будет в порядке. И даже если мастер работает очень поверхностно, но сама техника, blade, это от слова лезвие, это делает микро-микро надрез, и волосок создается с помощью этого лезвия. Там идет нарушение базального слоя при этой технике, и который не восстанавливается. И даже если вы эту процедуру сделаете, например, с перерывом в год, но раза 3-4, то практически у 90% людей будут шрамы. Что бы ни говорили, это будут микро-микро рубцы, их не видно, но когда мастер, мы там начинаем работать после микроблейдинга в этой коже, уже по ощущению, когда ты ее растягиваешь в местах, где были волоски, создается уплотнение. И поэтому, чтобы через 5 лет наши клиенты не ходили с микрорубцами, мы отказались от этой техники еще 2,5 года назад, и чему очень рады. Вторая причина – то, что он подходит примерно 10% на других типах кожи, на нашей европейской коже, она более пористая, она более плотная, в отличие от азиатской кожи. Потому что микроблейдинг изначально это азиатская техника, откуда все это началось. На европейскую кожу он хуже приживается, и через 6 месяцев, через год мы не видим такой же волосок, происходит процессы окисления пигмента, и все-таки расплываются волоски. Это эстетически смотрится незаконченно, особенно брюнеткам, не дает яркость, и это такие брови, которые все равно нужно подкрашивать. Еще одна причина того, что не стоит микроблейдинг хуже удаляется, потому что краска находится в микро рубце, и даже когда начинает воздействие лазера, то пигменту некуда выйти, то есть краска у вас в течение процесса удаления, она остается в микрорубце, и мы заметили по своему опыту, а у нас большой опыт удаления некачественного татуажа, микроблейдинг удаляется гораздо хуже. Это одно из доказательств того, что микроблейдинг более травматичен, чем теневые растушевки. Это было сугубо мое мнение. Если вы не согласны или у вас был положительный опыт, напишите в комментариях. Если вы остались недовольны, тоже напишите в комментариях, обсудим эту тему. И если будет необходимость, я запишу вторую часть, и где отвечу на ваши комментарии. Всем пока!